Да, блядь, ты чё? Ел? Тихо, тихо! Ебаться! Миша! Вот, вот! Догоняй его! Твою мать, блин. Presidential primaries on the calendar, Bernie Sanders addressed his supporters last night from his home in Vermont. NPR's Sam Sanders says the senator spoke about Hillary Clinton and Donald Trump in a live video stream. Sanders talked for 23 minutes last night. Ай, блядь, сука! Компания «Доброход» Александра Ефремова. По тому факту, который нам был предоставлен, были изъяты фактически документы, которые мы обязаны предоставлять в рамках государственной отчетности перед Росрыболовством, перед пограничной службой России. You won't ever change your ways, doing what you do. Охренеть. Оу! Оу! Ёбаный насос, блядь. Всем на все давно будет. Гарай трындеть, а по телеку все та же программа. Улица Академика Сахарова и Цветочный. При проведении операции двое нарушителей закона были убиты и предположительно еще один Ёбаный урод, блядь. задержан. Также ранения получили двое правоохранителей. На месте. Но поджерики у меня... Опа! Красавцы, блин. I don't know what you want.
жестко, братан. Еба, блядь. Я поднимусь для девочек. Ну ты, сучий пидорас. Стой, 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 стой. Приехали, блядь. Connecting to the emergency call center.